И вот Господь обращается к тебе, народ мой, кроме штамана клайзен. О, почему, Рабби де Флайзен, ты отвергаешь слова мои, кроме штайзен? Почему, Рабби де Штайзен, кидаешь на ветер, кроме эсконфайзен? И не желаешь принимать, когда я говорю к тебе, Рабби де Флайзен, о грядущих потрясениях, Романхаузен. Но вот говорит Господь, подул ветер, кроме штайзен, этих перемен, кроме файзен. И взволновалось сердце твое, Рабби де Флайзен, что беды говоришь, Господи, Рабби де Флайзен, а что же будет дальше, Рабби де Флайзен? Ремен Штайзен, а я говорю тебе, Рабби де Штайзен, Ремен Флайзен, ты не видишь, что, Рабби де Флайзен, что за этим легким ветром, Рабби де Флайзен, уже к Рабби де Флайзен надвигается ураган, к Рабби де Штайзен. И вот Рабби де Флайзен на горизонте, к Ремен Флайзен, виднеется он уже к Ремен Флайзен, а ты все, Рабби де Флайзен, спишь, к Ремен Флайзен, своей беззаботной, Рабби де Флайзен, к Ремен Штайзен, комфортной жизни, кроме Эштадглайдес. И заботишься, Рабби де Флайзен, только о том, кроме Штайзен, как угодить, кроме Флайзен, плоти своей. Но не заботишься, Рабби де Флайзен, о своем внутреннем человеке, Рабби де Флайдес. А потому придет великое сожаление, кроме Флайзен, и крах твоему духовному строению, Чолмедес стамене Флайдес. И вот ныне Господь говорит, кроме Штайзен, о неподготовленные дети, Рабби де Штайзен, о, как Рабби де Штайзен, велико сотрясетесь вы, кроме Штайзен, как содрогнетесь, Роман Штаузен, и что тогда будете говорить, кроме Штаудас, и как будете, Рабби де Флаби, доставленный фразен, взывать тогда, Рабби де Штайзен, если сегодня нет сил, Рабби де Штайзен, если вы сегодня, кроме Штайзен, кроме Штаузен, принимаете, кроме Штайзен, эту вакцину, Романа Штаузен, вы не сможете потом воззвать Рабби де Штагетмайзен, Готенфайзен. И вот говорит Господь, эта волна Романа Штаузен будет остановлена мною, Романа Штаузен, и не совершится, Рабби де Штаузен, Тергестайзен, то, что замыслил враг Романа Штаузен. Ибо на этой вакцине есть помазание, кроме Шталденмайзен, Готенфлайдес, демонических сил, кроме Штаузен. И потому ныне говорит Господь, Роман Шазас, нужно отречение, Романа Хлайзен, покаяние тем, кто все-таки принял Кромен Штаузен, Ремен Штаузен, ибо есть милость в очах моих, Кромен Штаузен. Но почему вы не спешите делать всего, Рабби де Флайзен? И вот говорит Господь, надвигается новая буря, Рабби де Флайзен, болезни, Кромен Флайзен, другой болезни, Рабби де Флайзен, Рабби де Штайзен, Зербет Клайзен, Рабби де Штайзен, и уже тебе не поможет, Роман Флайзен, то, что думаешь, Кромен Флайзен, могло бы помочь, Рабби де Штайзен, Эрден Флайзен, и тогда Рабби де Флайзен взволнуются, кроме Штамен Рикрайзен, правители земли, кроме Штайзен, и скажут, Роман Штайзен, а этого мы не ожидали, Рабби де Штайзен. Что это, Рабби де Флайзен? И придут великий страх и ужас к Рабби де Штайзен, ибо много-много будет Рабби де Штайзен, Гламен Штайзен, смертей, Кромана Хауда Штаузен, много-много будет Романа Штамен и Крайзен. И вот говорит Господь, особо-особо, Рабби де Флайзен, допущу эту болезнь среди неверных в народе моем, говорит Господь, ибо Рабби де Флайзен, пришло время зачистки, Кромана Штаузен, ибо Рабби де Флайзен, вот Рабби де Флайзен, Крабби де Штайзен, Крамени Штаузен, ангелы суда моего, Кромана Штайзен, пришли к Романа Флайзен совершать дело Рабби де Флайзен на этой земле, Кромана Флайзен, дело очищения церкви, Кромана Флайзен, от этих пустых плевелов, Кромени Штаузен, которые оскверняют, Кромана Штайзен, церковь, Рабби де Флайзен, не дают ей духовно расти, ибо вот Рабби де Флайзен, я, говорит Господь, Рабби де Флайзен, буду, Рабби де Флайзен, совершать работу свою, Кромен Файзен, и никто не сможет остановить, Рабби де Флайзен. И многие будут говорить, Господи, остановись, Роман Хазен, помилуй, Кромана Штайзен, ты же милостив, Роман Шазен. И скажут, неужели поменялся Господь, Рабби де Штайзен? А Господь говорит, нет, Рабби де Флайзен, я не изменен слову своему, Кромана Флайзен. Это ты, Кромен Штайзен, Зербет Клайзен, не знаешь сердца моего, Кромен Штайзен. Эрбет Флайзен, я долго терпел, я долго миловал, Рабби де Флайзен. Это Нурикентерфраузен, а ты долго пренебрегал, и так знай, Кромен Файзен, все сие положено на весы мои, Кромен Штайзен, и за все сие ответишь ты, Кромен Штайзен, ты пастор церкви, Кромен Штайзен, ты, Кромен Файзен, глава семейства, Кромен Штамен и Клайдус, Тоби де Фрайзен, ты, Рабби де Флайзен, Кломери Штраба де Флайзен, дочь и сын моя, Кромен Штамен и Клайдус, Рмен Флайзен, Элкун Флайдус,
И потому как ныне хочу, чтобы Ребетефлазен, Раменештазен было Краменефлазен, Краменештазен, Рабетештазен, стремление ко мне, Ребетефлазен, стремление к чистоте, Ребетефлазен, но как много, Ребетефлазен, вижу запустений сорняков, Ребетештазен, а я хочу очистить и удалить я, Ребетефлазен, ибо вот Ребетефлазен, буря впереди, Ребетефлазен, Ременштабеде Краузен, Геттерфлаузен и еще многие Кроменефлазен, многие Ребетефлазен, испугаются и скажут, что это Ребетефлазен, а я скажу, сие суд мой, Кроменефлазен на земле, Кроменефлазен, Лабериш Траменефлазен, и потому как важно ныне, Ребетефлазен, услышать голос мой, Ребетефлазен, раскаяться и отречься, Кроменефлазен, ибо Ребетефлазен помазание нечистое, Ребетефлазен на тех, кто Ребетефлазен принял, Кроменештаменефлазен, Готенфлазен, эту вакцину, говорит Дух Святой, Ребетефлазен, и потому нужно брать посты и взывать, Кроменфазен, чтобы это демоническое, Ребетефлазен, помазание отступило от тебя, Ребетефлазен. Я дам свободу и милость свою, говорит Господь, Роменештазен, Гломенфазен, но первородство, Кроменфазен, для многих уже потеряно, Роменешталдас, Ламенстоменфлазен, и потому хотя бы Ребетефлазен раскаялись, Кроменфазен, хотя бы нашли бы силу в себе раскаяться, Кроменфазен. И вот говорит Господь, Роменештазен, не разумеете, какой вред, Кроменфазен, это принесет, Кроменфазен, и уже через короткое время, Кроменфазен, многие из вас сожалеть будут, Кроменфазен, и говорить, почему мы не послушали Господа, Ребетефлазен, когда он нам говорил, Кроменештабедефразен, Ирбетфлазен, ибо в многие дома, Кроменештазен, придет беда, Кробедештаузен, ибо многие дети, Ребетефлазен, будут умирать, Кроменештазен, Раменештаменефлазен, и тогда скажут матери, Кроменештазен, зачем, почему, Господи, Ребетефлазен, а я хочу сказать, Кроменфлазен, вам ныне, Кроменфазен, зачем вы, Кробетефлазен, допустили, Кроменфазен, сатане, Кроменфазен, так близко подойти к вам, Кроменештазен, и не вопросили меня, Кроменшаузен, Эргетфлазен, почему вы об этом, Кроменфазен, не хотите задуматься, Ребетефлазен, ныне, говорит Господь, а вот тогда, Ребетефлазен, вспомните слова мои, Кроменештазен, но придет час расплаты, Ребетефлазен, и будет поздно, Ребетефлазен, но милость превозносится над судом, Ребетефлазен, я Бог строго взыскивающий, но и милостивый, Кроменештазен, и потому ныне говорю, Кроменфазен, великая череда судов моих пройдет, Кроменешталдас, среди народа моего для очищения и убеления, Кроменештаузен, и еще многих делателей подниму на него свои Бавребедеклаузен. Вот приближается, Кроменфазен, и великое пробуждение, Кроменхаудас Томинештаузен, излияние силы моей, Кроменештаменекраузен, великой Кроменефлазен, Граменештайзен, Кроменфазен, благодати, Кроменештайзен, Гламенефразен, Раменештаузен, Ирботофлазен. И вот ныне Господь говорит, многих наделю, Кроменештайзен, и вот Робетештайзен, многих наделю, Ребетефлазен, водительством моим. И вот ныне, Ребетефлазен, впереди, Кроменештайзен, великое стенание будет, Роменештайзен, великие потрясения, Роменештайзен, и многие скажут, о Господи, что это, Ребетефлазен, и будут долго взывать, Роменештайзен, как бы в глухую, Кроменештайзен, не слыша никаких ответов, Кроменештазен, а я скажу, Ребетефлазен, почему? Потому что, Ребетглазен, говорил я, Кроменештазен, а вы, Кроменфазен, молчали, Кроменфазен, а вы не верили, а теперь будет другое время, Кроменештазен, говорить будете вы, Кробедештазен, а молчать буду я, Ребетештазен, но не всегда, Ребетефлазен, Гронфанмазен, а на короткое время, Кроменештаменекразен, допущу сия, дабы познали вы, что я Бог живой, говорит Дух Святой. Аминь.